Доброе утро или ночь, у кого что. У нас сейчас 2 час ночи, четверг начинается, муж на Москву, как всегда. Ну, а я еду с ним за компанию. В принципе, кто меня смотрит давно, уже привыкли. Конечно, у меня с собой вязание. Буду вязать. Ночь такая, я не скажу, что холодная, немного прохладная. Надеюсь, даже уверена, что распогодится у нас к обеду. Так что буду к вам по чуть подключаться, показывать, рассказывать. Процессики я с собой взяла маленькие. Все уместилось в одну сумочку. Вот моя сумочка. Год назад в ликвидации, когда участвовала, Галина мне присылала. Ну и там наш пакет с едой, энергетики, в общем, для телефона всякие штучки. AUX-провод. Сейчас буду слушать музыку со своего телефона. И счастливой нам дороги! Семь часов вечера, называется, приехали. Приехали, да не туда. В общем, так сегодня складывался. Супер чистый муж и супер чистый патрубок. Вот это-то. Так они ломаются. Вот эта фигня, не ругавшись матом, из-за которой, блин, теперь все через... В машине пошли месячные. Машина потекла. Месячные. И главное, нельзя было никак его Да как он головой? склеить, он ломается, вон. И шланга черти что. Вот сейчас муж мудрит. Мудрит, да, Иван Андреевич, что вставил? Ну это временно. Угу. Хоть временно, хотя бы нам доехать до дома. Вот, доедь. Я еще на нем из Смоленска еду. Где мы находимся? Да, как раз приехали, вот заправились, и муж обнаружил, что машина потекла. Вот такие у нас тут делают шланги. Отслужил свое. И вот именно надо было не дома. Хорошо, что здесь, а не на МКАДе. Ну да. Машины здесь, и автозапчасти, и все здесь, и близ от дома. Это, считаю, сейчас шикарно сломались. Да. Когда есть где стать, здесь получается заправка, магазины и стоянка для дальнобойщиков. По-любому кто-нибудь поможет, если что. Ну да. А то на МКАДе, если встали, там бы точно полная опа, где и как что делать, ремонтировать. Время 7 часов. Думали, домой пораньше. Ой, думали, домой пораньше приедем сегодня. Так день хорошо складывался, на тебе. Ой. Весь черный, весь грязный. Весь черный, весь грязный. Теперь мне надо светить. Сейчас. Да. Вот надо все на синие заменять на нормальные. На хорошие вот эти мягкие
силиконовые. Они самые надежные шланги, чем вот этот. Как я что делаю? Я тебя снимаю, только придется кучу вырезать, потому что кто-то матом брешет. Не, ну если это... ты уже сними, ну ты ж пищалку поставь и все. Да я не умею. Учись ставить пищалку. Да. Девочки-блогеры, кто умеет мат прикрывать пищалкой, научите. Подскажите, пожалуйста, потому что уже слов нету. Да. По-другому здесь никак. Мужики поймут. А у кого у женщин мужья водители, те поймут тоже. Сразу поймут, что это такое в дороге сломаться. Не, ну это маленькая поломочка, но все же неприятная, я бы сказал, поломочка. Угу. Когда ты чистенький в тапочках едешь, в чистенькой футболочке. А теперь и футболочка грязненькая, и штанишки, а завтра на работу в этом надо было идти. Идти надо подключить датчик. Так, куда? Как? Так? Включаем датчик. Это я скидывал просто так. Угу. Надо точно вести автовлог. По ремонту Газели и Шкоды. Все. Теперь льем посол. Ай. Берем первую канистру досольчика. Мне еще фильтр ставить, блин. Еще фильтр ставить. Здесь туалет есть, может там руки помоешь хоть. Я на Роснефть схожу и помою. Да, на заправке можно. Это как нигер. Вот такой у нас сегодня веселый влог с Москвы получается вообще. Пускай пока это, а мы будем ставить фильтр. Светить надо? Вот так по чуть, да. С какой стороны? С той? С той стороны засветить. Это так-то, это так-то. Талант. Оба. Точно, я буду теперь этим блогером по авто. Ты будешь делать, снимать, рассказывать, я буду снимать, выкладывать. Одеваем патрубки на воздушный фильтр. И все. Вот проблема. Это вот сюда. Ты сколько ты ремонтируешь? Газель, Шкоду нашу. Точно впору снимать. 7 лет на ней езжу. 8 лет, да? Ну, 8 на Первомайске будет 8 лет, как ты здесь уже работаешь. Вот это, правда, неудобная вещь. Противная. Хорошо, что еще не особо темно. Да у меня ж есть, я всегда с собой фонарик вожу. Ну это понятно, но все равно, когда естественный свет, плюс еще, тогда лучше. Это русская машина. Она непредсказуемая. Она такая околочка убийственная. И вот сюда свети сверху. А так? Да. Такую отверточку и заколоть можно. Ну да. От маньяков, от всяких. Ага. Отбиваться. От дураков на дороге. Теперь вот этот закручиваем. На датчик. А там снизу все поставил. И главное, женщинам в таких ситуациях молчать. Когда мужчины делают, когда они сами с собой брешут и так далее. Ух ты! Ничего. Да, вроде нет, еще надо.
Не, ну теперь-то течь не будет. Поставил уже новый шланг. Бачок вместительный. О. Сейчас он уходит. И пошел он булькать. Так, погоди, надо проверить. Там затянул, датчик там поставил, тут затянул, там затянул. Сейчас надо будет проглатывать на совесть. Как она жрет. Как она тосольчик жрет. Мало. Ой. Следующий Кирилл. А ты говоришь, зачем столько много? Ой. Вечер начинает холодать. Да? Так, пока это все убрать. Тебе-то нет. Ты работаешь, тебе... Хотя можешь футболку снять, свитер одеть. Вот сюда Футболку еще эту грязную. посветили вниз. Угу. Еще здесь. Вот так вот надо. Вот так вот. Я не вижу, где это там. Это дырочка. Давай так сейчас повыше. Вон она. Дырочка. Нет, чуть-чуть вот сюда свети просто. Где она там? Не вижу. Ни хрена. Чуть сюда на меня надо, наверное. Нет, А не вот. ровно. Вот, вот. Крепление. Неудобно. Не, нормально, все удобно. Видишь, мы как удачно. Автозапчасти, продукты, рыба. Ну, все есть. Да. Поел и туалет Сейчас рядом. рыбу ловить. Так, вот так вот я ж не вижу. Ага. Ни хрена. Жидкости. Не надо идти вот. Да, я же тебе говорю, на заправку. Никогда вот такой фигню не покупайте. Что? Вот и все. Угу. Покупайте силиконовые синие шланги. Покупайте силиконовые нормальные. Сейчас будем холодить. Теперь муж будет все менять. Пойдет на работу, скажет шефу, чем так долбаться без конца. Купить нормальный, он подороже, но зато эффективные. Да. Посветила, посмотрела, типа я что-то понимаю. Сейчас надо будет Посвети, посмотри. туда.
А там течь Не должно там не должно, ничего. я Да. там все позатянул. Я ничего не делала, и то руки были в масле в каком-то. Все работает, все хорошо. Какой у нас сегодня получился интересный влог для мужчин. Ой, без приключений никак. Покой нам только снится, как говорится. Сейчас муж пошел отмываться, теперь руки мыть. Было сегодня жарко. Свитер он свой снял, поэтому сейчас придет, может, скажу, футболку грязную снимать, свитер один, свитер чистый. Было жарко, раздевался, потому что все это грузил, целая машина. Все пока покидает на 5 точек у нас сегодня, да, я говорила, что быстро освободились, думали, пораньше домой успеем. По идее, мы должны были, в начале 9-го, может, приехать, а в итоге у нас сейчас уже 28-го. Конечно, рано уже не приедем. Такие вот у нас дела. Без приключений никуда. Хорошо, что все быстро поменяли. У нас сколько не было поломок и на Hyundai, когда и на шестерке еще ездили. Муж всегда выход найдет, что-то придумает. В общем, никогда не было такого, что мы где-то застрянем, там нас надо тянуть, что мы никак. Один раз, что с шестеркой были, но мы далеко даже не уехали, собрались в Сечевку, далеко не уехали, друг потом приезжал, нас тянул. Один раз за все эти годы. А так муж сам постоянно все придумывает, делает, в общем. И все хорошо. Руки растут с нужного места. Хорошо, когда вон Дверь не забудь закрыть, что? кафешка рядом, да? Я не закрыл, да? Нет. А я спицу потеряла, представляете, эту газель? Почти носок связала. На 44-й размер для отца подруги. И потеряла где-то спицу. Иван Андреевич, мы тоже горе. Что Я такое? тебе в газели спицу потеряла. Как? Не знаю, где-то вот здесь. Одна была вот здесь застрявшая, я ее нашла. А где-то еще будешь искать завтра. А еще где ты искала? Не знаю. Искала, посмотрела, я нигде не вижу. Так что будешь искать. Сейчас надо пристегнуться. Сейчас поравнялся. Все, пристегнулись и вперед. Там выедешь, не фура, не... А, да, там он есть прыгал. Уже все выехали. Ну да, уже отдохнули, пока мы здесь делали, уже отдохнули. Уже Сколько, полчаса где-то. Полчаса точно. Ушел, да. Я вышла снимать было около 7, а ты уже делал как Уже раз. 8. Да. Полчаса на все про все. Теперь домой, с Богом, без поломок. Уже поломок не предвидится. Это шланг колом стал от старости. Я вот уже и забыл, когда последний раз менял этот шланг. Свое отработал. Ну да. Теперь главное спицу мою найти завтра. Буду сейчас пока на 4 вязать. Еще продвигала себе кофточку, джемпер, что я вяжу, взяла на катон. Потом вам покажу. Сейчас шумно, слышно будет все равно плохо. Так что я к вам еще обязательно подключусь. Ну что, мы приехали начало 10-го. Так бы приехали, еще 9 не было. Муж пошел оплачивать стоянку. Мы припарковались, вещи забрали. Сейчас оплатит, выйдет и пойдем домой. Вот он там наш прямо домик виднеется. Вспышку что-то я забыла включить, ну ладно. Уже будем дома. Буду с вами на сегодня прощаться. Наши приключения закончились. Увидимся в следующем ролике. Мы пошли домой. Всем пока-пока.